здесь надо чуть прилипаться. Это сторона. Посадка у них окопы. Начинается. Ситуация стабильная. Ворог проводит обстрелы со стрелкового и противотанкового гранатомета. По нашим позициям Интенсивность стрельбы обычно проявляется в ночное время суток, то есть это 5 часов вечера начинается утром, как по светлое время суток уменьшается. Бывают прострелы с этой стороны, но нам намного меньше. Землю согнулся, но Мы держимся, огонь в ответ не открываем. Моральный дух нормальный. Начали работать с их стороны. Снайпера во время режима тишины. Опять же, посиливают свою точнее стрельбы по нашим позициям. Ночь, ну, как, как обычно. Вот СПГ, АГС, по нам работает. Вогами кидаются, да. 25-ми. Ну, бывает, да, они, бывают и днем. Но в основном они вот, работают ночью. Сегодня, вот, слышите, идут, они вот также продолжают. Противник работает. Это были сейчас вот в данный момент разрывы богов. Это со станковые не гранатомет АГС. Есть у них перемещения, у них каждый месяц приезжают сюда. Слышно шум машин, моторов. Есть у них и провокации словесно бывает, кричат, провоцируют там, голосом да.